Представь, что ты прогуливаешься по лесу. Это добрый лес. Идя по нему, ты выходишь на большую поляну. Ты одна. Вдруг ты замечаешь, что посреди этой поляны горит большой, искрящийся костер. Тебе хочется подойти к нему поближе, и ты делаешь шаги в направлении к нему. Ты подходишь ближе и ближе к этому костру и замечаешь, что внутри него танцует девушка. Она делает это так, будто бы сливается с ним. Она движется в такт языкам его пламени. Она счастлива, она радостна, она получает удовольствие, находясь и танцуя в этом костре. Ты смотришь на нее и испытываешь восторг. Тебе комфортно и абсолютно спокойно. Ты наблюдаешь за ней и испытываешь ощущение, что ты знаешь ее всю жизнь. Ты стоишь около этого костра и продолжаешь любоваться. Вдруг она замечает тебя и манит присоединиться к ней, к этому костру. Она приглашает тебя танцевать с ней вместе. Ты подходишь еще ближе к этому костру и делаешь шаг ей навстречу. Вы танцуете вместе и, не говоря ни слова друг другу, ты знаешь о ней все. Ты знаешь всю ее жизнь. Это та жизнь, о которой ты мечтал. Находясь в этом костре, ты понимаешь, что все, что она имеет, это воплощение всех твоих желаний. Вы продолжаете танцевать вместе, и ты смотришь на нее и видишь всю ее жизнь в мельчайших подробностях. Ты знаешь, во сколько она просыпается. Видишь это? Ты знаешь, как она проводит свой день. Ты знаешь, с каким комфортом она живет свою жизнь. Ты даже видишь людей, с которыми она общается. Ты знаешь ее семью. Ты знаешь, чем она занимается. Продолжая танцевать друг с другом, ты понимаешь, что эта девушка растворяется. Она становится частью тебя. Находясь в ее теле, ты видишь все, что имеет она в своей жизни. И вдруг ты понимаешь, что эта девушка — это и есть ты. Счастливая, красивая, уверенная в себе, у которой все получилось,
которая достигла всего, о чем ты мечтала. Погрузись в это ощущение ее тела. Продолжай сливаться с этим костром. Что ты видишь сейчас? Как начинается твой день? Как проходит твое утро? То утро, о котором ты мечтала. Кого ты видишь рядом с собой? Что говорят тебе эти люди? Что ты делаешь, когда выходишь из дома? Что ты покупаешь, находясь в магазине? Как проходит твой день? Ощути, что на тебе надето. Обрати внимание на те чувства, которые ты испытываешь, находясь в этой жизни мечты. Это приятное ощущение? Ликование, счастье, спокойствие, свободы. Это твоя жизнь. Это твоя жизнь с этого момента. Запомни эти ощущения, находясь сейчас в этом костре. Ты можешь открыть глаза. Осмотри свою комнату, все, что находится вокруг тебя. Реальность, испытываемая в этом костре, стала твоей новой реальностью. Теперь это твоя жизнь. Этой девушки не существовало. Это была ты. Все, что ты увидела, находясь в этом костре, это твоя новая жизнь, о которой ты мечтала, о которой ты желала. Она стала реальностью. И теперь ты по праву и с абсолютным спокойствием можешь жить эту жизнь.